Руслан, это президент Житомирской Федерации Айкидо и Демьянова Юлия, тренер-выкладач. Здравствуйте, Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как вы пришли к такому виду спорта? Э, Почему ну, именно Айкидо? К данному виду спорта, если конкретно говорить обо мне, я пришел в 13 лет. До этого имел возможность изучать разные виды боевых искусств, восточных. Таких, как бокс, дзюдо. Ну, получилось так, что именно в секции айкидо я нашел тех людей, с которыми мне было интересно дальше изучать данное искусство. Нашел того тренера, который э, во мне развил любовь к спорту в данном случае, ну и к этому искусству в целом. Но это был осознанный выбор? Это был осознанный выбор, в принципе, к которому я шел. Путем, может быть, где-то вот Путем посещения различных кружков, секций, там, где, в принципе, могли меня чем-то заинтересовать угу. или, наоборот, не заинтересовать. Занятия, как бы, в себя включали достаточно интересный процесс обучения, тем более, что на тот период занятия вообще единоборствами восточными у нас в городе Житомире только набирали популяризацию. Это было, конечно, удобно по микрорайону, по месту жительства. А дальше сложилось так, что искусство акидо в данном случае затянуло. Mm -hmm. И в жизни сложилось так, что за тренером какой-то период мне приходилось даже путешествовать по Украине для того, чтобы дальше иметь возможность э, так, да? изучать данное боевое искусство, прежде чем сам занялся преподавательской деятельностью. Что нужно для того, чтобы стать Препода заняться преподавательской деятельностью какие-то ранги есть у вас пояса? А, ну для того чтобы заняться преподавательской деятельностью наверное в принципе в первую очередь нужно быть достаточно интересным человеком для того чтобы найти тех учеников, которых ты сможешь заинтересовать, обладать уровнем подготовки, чтобы ты действительно мог подготовить этих людей, ну и в целом создать коллектив, это, ну, если говорить о каких-то человеческих качествах. Если говорить о регалиях и достижениях, то, безусловно, наверное, с точки зрения законодательства это должно быть и образование соответствующее, а с точки зрения достижений в спорте... То... Педагогическое-физкультурное образование, да? Безусловно, как бы и педагогическое, и физкультурное. Потому что в основном это детки, ну, все, в моем случае в получалось так одно, а потом второе вышло, стало угу. второе образование. То есть ну, так сложились обстоятельства, что для работы с детьми, для работы с людьми в целом да, ощущалась необходимость еще каких-то знаний для того, чтобы более интересно, более конструктивно давать тему урока, строить ее правильно, то есть ну, формировать себе понятие педагога. А с точки зрения достижений спорте, то Минимум первый дан, то есть это уровень, который можно сравнить с мастером спорта, или же первый дан, это черный пояс по uh -huh. данному виду единоборства, который, в общем-то, если мы говорим об айкидо. К вашей спортивной секции мы вернемся немножко позже. Что такое тренер при секции айкидо? Да? Тренер, тренер выкладач. Пер... Э, с кем же вы занимаетесь? Детьми. С детьми Тоже возраста, да? по группам, каждая определенная возрастная категория это и дети возраста 4-6 лет, семей. С таких маленьких 8. начинается, да? Чем младше ребенок начинает заниматься, у него развиваются изначально физические, также и моральные принципы, которым ребенок учится достигать определенных целей. Начиная с определенных растяжечек, в котором в данном возрасте оно намного легче ему дается. Физическая подготовка намного тоже легче дается изначально, правильно структурное тело сколько Во вот вы пришли в спорт? И меня привел отец в возрасте 10-9 лет. А папа имеет отношение какое-то? К единоборству? К видам единоборства, да. Но более э, вольной борьбы самбо, В общем-то, как и любой родитель, наверное, хочет ребенку лучшего и, наверное, в определенном на опыте своем он отдал и кидал, поскольку да, на вид единоборства, наверное, минимизирует э, травматичность и агрессивность. То есть он не воспитывает не агрессивность у детей и при этом таких вот, как Дает сломанный хорошие нос. Хорошие физические и, навыки, да? Да, сломанного носа, там больших переломов, такого как бы. А не страшно быть девчонкой в спортивной секции вот по детству? А, не страшно, наоборот, даже интересно. Ну, каждому свое. А мальчишек на переменках укладывали? А, были, были соревнования, что айкидо это не тот вид единоборства, что это не очень хороший данный вид спорта в виде боевых искусств. Приходилось доказывать, но ну, в общем-то сейчас вопросов ни у кого не возникает. Мой ребенок ходит на тэквондо, ходил, да, сейчас по состоянию здоровья не ходит. Скажите, чем тэквондо отличается от айкидо? Я думаю, телезрителям тоже это будет интересно. У вас еще мечи есть, палки какие-то, ну, да? Ну, тэквондо и айкидо, это если брать страну происхождения, то тэквондо это корейское так. боевое искусство, айкидо это японское. Ну, они схожи между собой? Это два единоборства, если брать в основу, Айкидо это это борьба uh -huh. борьба с элементами ударной техники, бросковой техники, э, с захватами, заломами. То есть э, тэквондо можно классифици классифицировать как и единоборство, в котором тоже есть как бы, на определенном уровне э, люди изучают, наверное, и броски, и захваты, но больше ударная техника, где акцент сделан на работу ногами. Uh -huh то есть прыжковая техника, то есть все то, что связано с ударами. Хотя как бы в каком-то каком конечном результате любое единоборство, оно приходит к тому совершенно, ну, то есть своей совершенной форме, которую впоследствии можно назвать айкидо или вершина боевых искусств, пусть даже не айкидо, а вершиной боевых искусств является уровень мастера тот, когда… Он уже может работать с противником, используя силу противника, фактически играющий с ним вести поединок. Uh -huh. а айкидо это ну, как бы является основной концепцией, философии поединка, использовать силу противника. То есть все-таки больше философии. Поэтому как-то где-то что-то у них есть достаточно очень много общего. Если посмотреть с другой стороны, это совсем два противоположных. Ну, я знаю, борсту. что э, ваша секция, которой занимаются детки, она больше всего принимает э, участие в жизни города. да, В общем, вы все время проводите какие-то мероприятия, участвуете в праздниках, ну, насколько я так отслеживаю. Да? Расскажите немножко про то, как, как вы развиваете всесторонние детей. Потому что э, ну, есть масса, масса всяких мероприятий, которые вы проводите. Вот Япономания, Буковель, Аквапарк. да. Я смотрю, вы ездили. Мы посмотрим видео немножко позже. А, ну, занятия айкидо, или в частности занятия в нашей секции, это не только посещение тренировок. То есть на тренировке мы в первую очередь стремимся создать атмосферу, в которой будет приятно находиться человеку, то есть ученику, пусть это ребенок или взрослый человек, создать ту атмосферу дружелюбную, в которой он в первую очередь найдет друзей, с которыми ему интересно будет проводить время, какие-то общие интересы. А с, ну, скажем так, для того, чтобы это все правильно реализовывалось, э, Федерация стремится максимально э, досуг людей, учеников, которые посещают наши тренировки, разнообразить, организовывая им всевозможные мероприятия, акции. И, ну, как бы элементарно это то, что у нас в ближайшее время было. Мы возили детей в Киев на фестиваль японской культуры в Украине. И, наверное, то самое минимальное, то, что тренер делает со своими учениками, это он организовывает им досуг, просто банально взять группу, сводить ее на батуты в лобал, или же устроить какой-то пикник совместно с родителями и с детьми. То есть сделать ту атмосферу, в которой ребенок будет чувствовать, что он в кругу тех людей, которые его любят, уважают. То есть это основа того, что тренер, в принципе, в первую очередь стремится создать на тренировке. Если а называется у... тренер, так и называется тренер, или есть какое-то ну, другое название? На японском тренер или учителем? учитель Правильно, это будет сенсей. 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 Да. сенсей. А то есть, сенсей, как бы в первую очередь, если у него получится создать ту атмосферу, что ребенок с желанием будет идти на тренировку, то у него не возникнет никаких проблем с тем, чтобы впоследствии научить этого ребенка единоборством. Потому что единоборство в себе это включает понятие все-таки и физические нагрузки, и боль терпеть. Нужно научиться ее терпеть, выработать характер. Это достаточно сложный путь формирования ученика как спортсмена, в перспективе как мастера. Поэтому, ну, наверное, в начале как бы, этого всего пути тренер стремится, или сенсей стремится создать ту атмосферу, которая смягчит весь этот тяжелый путь формирования ученика как спортсмена или как воина. Перспективе. А Ну почему воина? Потому что э -э, айкидо это японское боевое искусство, которое изучали самураи. Самураи в своем понимании это были люди служитель, переводится самурай, с японского воины, которые э -э, отличались от простого воина, наверное, тем, что это люди были с достаточно высокими и моральными качествами и физическими. То есть, ну ну, учитель во всех единоборствах, это в первую очередь наставник. Вы общаетесь со своим наставником? Вот на протяжении того, что вы уже стали сами преподавать де деткам? Ну, к ему, сожалению, с моим наставником, который перенял технику, то, которую мы сейчас реализовываем в своих учениках, нет возможности, поскольку его уже нет в живых. Но мы довольно-таки тесно общаемся со всеми последователями, то есть с тем небольшим кругом учеников, которые в последнее время были возле СНС, которые получили основы этой техники, можно сказать, ее секреты. И на сегодняшний день это достаточно большая структура, уже организация на уровне Украины. Буквально на сегодняшний день это уже представительство в семи регионах Украины, там, где есть наши последователи, где есть ученики, которые получают от нас тойки до в том виде, в котором учили мы его. Ну, я думаю, что будут нести его и дальше. Как бы. Это олимпийский вид спорта? Это не олимпийский не вид олимпийский. спорта. Айкидо занимает первое место в таблице не олимпийских видов спорта, угу. поскольку мы на букву А в списке. Давайте посмотрим, как вы занимаетесь с детками. Да? Я попрошу наших операторов вынести, вывести на экран видео Япономания называется, про которую рассказывали ребята. Что это было за мероприятие? Чему оно было посвящено? Это были какие-то соревнования или как просто съезд какой-то культуры? Это внутри. ежегодный праздник, который проходит каждый год в этот период. Называется Фестиваль японской культуры в Украине. Uh -huh. Проводит его посольство Японии в Украине, ну, как бы организаторами этого всего. А, приглашают на этот праздник всех тех, кто каким-либо образом имеет отношение к к японской культуре. культуре, то есть к тем людям, которые данную вид культуры пропагандируют э, здесь, на Украине. Э, на ней были представлены от единоборств до компьютерных технологий, технологий все то, что, в принципе, как-то связано с Японией. Поэтому вы видели, там есть и роботы, uh -huh. которые ездил по выставке, в принципе абсолютно автономно у детей была возможность с ним общаться. Он их запоминал, узнавал, общался, отвечал на их вопросы. Это было достаточно интересно. Детям это очень понравилось. Там были ну, единоборства, это уже как бы само собой подразумевается. То, что касаемо культуры, это выставка кимоно традиционных, Чайные церемонии, школы чайных церемоний. А у нас, у нас есть какие-то чайные церемонии? У нас в Украине есть в Киеве, но ну, во всяком случае я знаю точно, что есть Киев, поскольку мы с ними периодически сотрудничаем, мы их приглашаем э, сюда. К нам они в Житомир приезжали несколько раз, проводили чайные церемонии, ну, как демонстративные, демонстрационные э, такие вот курсы, на которых могли наши дети сначала посмотреть, узнать историю, культуру, а потом немножко и попробовать те сорта чаев, которые использовались... Ну, используется в чайных церемониях. Это достаточно интересно, это отдельный вид, или, вернее, отдельная огромная тема, наверное, для разговора. Но, как бы, в целом, это то, в чем человек может себя найти. Так же, наверное, как и в айкидо. То есть это не просто занятия, это образ жизни, образ, образ жизни, мышления да. и как бы, очень многое чего. Бывали другого. ли вы на родине Айкидо? Ну, надеюсь, буду. Как бы на сегодняшний день. Родина нашего Айкидо — это Украина, в принципе, Европа, а именно в Японии, то пока что еще не доводилось. Но в планах есть. Человек всегда строит какие-то планы на жизнь, надеюсь, что когда-то эти планы сбудутся.